присоединяюсь ко всем сказанным словам. Этот столь прекрасный святой вечер. Разрешите мне от всей души с вами поделиться своим скромным творчеством. Рояль молчит, окончен бал, и свечи уже как 200 лет там не горят. И каждый раз я жду с ним скорой встречи, но нет его, лишь строчки прозвучат. Печальную мелодию свирели, задумчивой лирой в тишине. Должно быть, так ему горянки пели в долинах гор, в аулах при луне. Рояль молчит с открытой улыбкой, в которой клавиш лаковых не счесть. Он помнит все, обмен словечек зыбких, веселье, шум, униженную честь. И плач свечей в громоздких канделябрах, свидетелей той ссоры роковой, ответ на вызов вспыльчивый и храбрый мальчишки-офицера над толпой. Последний бал в преддверии дуэли, последнее веселье пред концом, и скорбными аккордами звенели рояля струны, омрачая дом. Бессмертные стихи лежать остались, как завещание в 20 с лишним лет. Мелодии романсов обращались со временем, в которых жив поэт. Но тогда никто не ведал даже, чем обернется маленький тот бал. И лишь одно тогда осталось важным, что он уже взошел на пьедестал. Спасибо. Большое спасибо.